Каждый шаг дается вам с трудом? Чувствуете скованность, отечность, а суставы издают неприятные щелчки и скрипы? Это тревожные звоночки, говорящие о том, что вашему телу отчаянно не хватает строительных кирпичиков для здоровья суставов. Вероятно, вы даже забываете о достаточном количестве воды и никогда не задумываетесь о детоксе организма. Главный зодчий наших суставов – это низкомолекулярная гиалуроновая кислота. Именно она формирует ту самую межсуставную жидкость, которая служит амортизатором и не дает костям соприкасаться. Дефицит этого витал-элемента – прямой путь к таким проблемам, как артрит, артроз и остеохондроз и другие неприятные заболевания. Но не отчаивайтесь, избежать всего этого можно, просто научившись правильно восполнять уровень гиалуроновой кислоты в организме. Хотите узнать, как это сделать? Напишите в комментариях «хочу», а лучше сразу напишите мне в личные сообщения.